Добрый день, друзья! Вот наша любимая икеевская кровать. Правда, сейчас мы сняли реечное дно. Причина какая? Она скрипит. И мы решили, вот тут нам очень многие люди давали советы, и мы решили последовать этим советам. И для того, чтобы оно не скрипело, мы будем, сделаем один такой хитрый ход. И поможет нам в этом Владик. То есть мы взяли плотную бейку, вот такую вот. Сейчас покажу вам, чтобы было видно хорошо. Ну вот такая вот плотная бейка. Вот она. Значит, отрезали, и вот здесь вот там, где лежат вот эти вот ламельки сами, мы прибьем немножечко в нескольких местах, потом реечное дно положим на место, и тогда не будет трения дерева об дерево, и уйдет этот скрип. Вот сейчас Владик продемонстрирует, а Павлик будет в качестве оператора. Вот посмотрите, мы по всему периметру, где лежат ламели, соприкасаются на деревяшке, мы положили, это может быть любая ткань, не обязательно это вот плотная бейка, не обязательно совершенно, это может быть любая ткань. О результатах нашего эксперимента мы вам расскажем потом, будет скрип или нет. Но по отзывам скрипа не будет. Вы можете воспользоваться нашим советом и проделать точно так же, если у вас есть такой момент, такая проблема. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Будем вместе.